Ко мне. Ко мне. Главпатрон. Тройка. Гуси летят. Гуси летят. Вон стоит. Вчера Жека иду. Но Глянь, как летят. Ну это низко, да, или нет? это нормально. Это нормально. Присядь. Присядь. До последнего не шевелитесь. Далеко. Очень. Метров 150. Это эти букмени, наверное. Нет, это белолобые. Ребят, всем привет. Сегодня мы опять на охоте. Сейчас приехали уже втроем, вернее вчетвером. Ну и также у нас две собаки. Русский спаниель и яктерьер. Сейчас выходим вот на такую пахоту. Позавчера я здесь уже зайчика взял. Он здесь сидит. Не один, причем каждый раз поднимаю по несколько штук. Мы решили начать именно с нее. Здесь вот бахча. Дальше лесополоса. С той стороны озимка. Место, конечно, очень классное. Поэтому, наверное, заяц здесь все время садится. Так что усаживаемся поудобнее. Обязательно будет интересно. Погнали. От тумана очень большая сырость. На траве просто роса. Очень много воды. А эта пахота практически сухая. Даже не налипает на сапоги. Башня оказалась пустая, как ни странно. Но, наверное, скорее всего, все-таки погоняли мы там зайца несколько дней. Парочку взяли, и, видать, он сдвинулся немного. Вот сейчас зашли вот в такую высокую стерню с травой. Посмотрим, что будет здесь. Чё, куда? Ну? В смысле, на то поле? Куда идем? Я перейду и по лесу. Ну давай.
Вон, пошел. Вон, пошел. Ушел. Я видел в момент прыжка только хвост. Да, я так же. Ты когда сказал пошел, я его не видел. Я потом Вот отсюда. он прямо ушел. Он прямо, да. Пошел, сейчас глянем. Он ушел. На пахоту не вышел. Вышел. Он уже вон туда за лесополосу ушел. Он пошел вот туда правее. Жень, я его видел. Видно было? Да. Это местный. Я поднялся, да? Он посередине между нами. Блядь, не видел. Он не пролетел. Мазила! Надо по зайцу съехать. Что, куда же? Ага, давай. Я уже не знаю, где он сидит. Он вот здесь сидел, вот в этом херне. Он может быть везде сейчас. По этому полю сразу целиком. Фу, заяц, ёбаный, заяц, блядь. О! Фу! Мордуша, забери. Ебанул, Ты его Ока- ебанул. оказывается, попал. а я думаю, Вот что она тебе и три. собака, блядь. А мы бы Поэтому ушли бы. что-то треплет, блядь. Я А думаю, я что что она там? Заяц белая. Так, ребят, ну отстрелялся по зайцу. Хорошо, есть собака. Вот эта вот красотка, которая нашла нам его через 100 метров. Хотя вообще признаков не было, что попал. И уже записал себя в Мазилу. Ну, вот он, трофей. Нас с полем. Дальше единица, без перебора. Она такая, хуяк, остановилась.
успел. Поднялся. Собака отработала. А наша охота продолжилась. И мы вышли на поле с высокой стерней и зеленой травой, которая уже проросла. Поле еще не успели перепахать. Еще один перепел. 2 поднялось, 1 взяли. Тройка, ёп. Так, ну все, мы уже подходим к машине. Осталось метров, наверное, 300 до машины. Что мы сегодня подняли? 2 зайцев. Один был в траве, по которому не попали. 2 поднялся от меня. Конечно, я думал, что вообще в него не попал. Благо есть собачка, которая нашла его. Потому что уходил он так, как будто вообще я его даже не задел. Такой вот туман уже садится. Прям совсем все гуще и гуще. Но охота наша заканчивается. Кому понравился, ставим лайки. Подписываемся на мой канал, ставим колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Всем пока и удачных охот!